тобой Я поставлю сюда не будешь работать! Снимаем вот тут. Переход! Переход! Ik heb het niet

Черноморская езда по расписанию. Все описание. 15 февраля 2014 года в половину восьмого утра на оперативный пункт оперативно-координационного центра Главного управления Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в Одесской области поступило сообщение о возгорании в баре в поселке городского типа Черноморская. По прибытию первых подразделений было обнаружено, что огнем отвачена вся площадь бара. Также была угроза распространения огня на соседние гаражи, в которых находилась техника времен 40-х, 30-х годов. Реалитетная техника в количестве трех единиц. Также гаражи, частные гаражи с автотранспортными средствами. Нарушение пожара было подано 4 огнетушащих ствола. Всего было привлечено 4 единицы основной, 1 единица специальной пожарной техники. 21 человек личного состава Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в Одесской области. Во время тушения пожара никто не пострадал. Причина пожара в настоящий момент оперативно-следственными мероприятиями устанавливается. Общая площадь пожара составила 200 метров квадратных. Сложность тушения пожара заключалась в том, что между баром и гаражами, также станцией технического обслуживания не было абсолютно никаких противопожарных разрывов. Также бар выполнен полностью из горючего материала, что не способствовало быстрому распространению огня. Из огня вынесены два газовых баллона с пропаном, что также представляло собой трудности во время тушения пожара. Старший помощник начальника дежурной смены по вопросам оперативного реагирования, оперативно-координационного центра, главного управления государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в Одесской области, подполковник службы гражданской защиты Крицкий Александр Иванович.